привет! С приближением новогодних праздников, рождественских, в доме хочется создать атмосферу уюта, тепла, сказки. И одним из таких праздничных элементов, на мой взгляд, является камин. Так как у меня в планах есть приобретение камина, а праздник уже вот-вот на носу, я решила смастерить камин своими руками. Подручным материалом я использовала коробку из-под холодильника, остатки потолочного плинтуса и стеновые панели. Смотрим, как все было. Меня посетила идея перед Новым годом сделать камин. Камин из картона. Мой подручный материал на данный момент коробка из-под холодильника. Вот вы ее видите, она достаточно большая. Для начала я создала размеры, какие бы мне хотелось видеть в своем камине. Это примерно выглядит вот так вот. Ну, рисунок немножко, конечно, грязноват, но схема пока понятна. На данный момент мы займемся разрезом составных частей. Итак, теперь я хочу показать вам промежуточный результат моего камина. До этого вы все видели только просто коробку. Теперь я эту коробку разрезала и попыталась сложить в камин и склеить. Для этого мне понадобился пенопласт, клей, клей-момент, клей жидкие гвозди, ну и картон, как я вам показывала, разрезан в соответствии с рисунком. Единственное, что у меня не полукруг, а прямоугольник в центре, так как с полукругом не совсем сложилось. Я продолжаю свою запись видео по изготовлению камина. Вот его вариант уже с отделкой. То есть в отделку включены полиуретановые пластины в виде кирпичей. И обделана строительным кантиком, в принципе, лепнина, которая обычно используется при изготовлении натяжных потолков. Вот такой вот вариант получился. Вариант первый. Остается его украсить. Данные пластины приклеивались на клей жидкие гвозди. Надеюсь, вам понравилась моя идея и кому-то будет полезно это видео, как почти бесплатно сотворить в доме атмосферу праздника и романтики.